Для ввода в дом используется кабель 5 на 16, бронированный в тройной внешней изоляции. Автомат дэшный, селективный, разделение пен-проводника на защитный и рабочий 0 делается рядом со столбом, также дополнительное заземление. Дополнительный заземлитель минимум на 2 метра, также от него делается провод, который укладывается в траншею, минимум 5 метров. Кабель укладывается на мягкую песчаную подушку, также сверху засыпается песком. Кабель укладывается в траншею глубиной 0,7 метров, 5 сантиметров песка под кабелем, 5 сантиметров сверху. На глубине 0,3 метра закладывается разметочная лента.